Работаем, народ! Да! С днем рождения желаю счастья, добра, здоровья, успехов. И я учусь так же, как и ты. Так, вот смотри. Присоединяюсь к папе. И, конечно же, с днем рождения тебя! Счастья, любви, здоровья! Расти большой! Выпьем за любовь! Очень любим. Ты у нас самый классный, самый хорошенький и самый классный парень. Мы тоже умеем жонглировать, но только котика и... Пока! Наша семья акробатов и циркачей поздравляет тебя. Счастья, здоровья! Любим тебя! Ура! Влад, ты меня слышишь? В общем, я не буду жонглировать этими бутылками прекрасными, потому что я просто не умею. И еще кучу вещей, которые умеешь делать ты, я просто не умею. Я поражаюсь, горжусь тобой тем, что ты мой друг, тем, что ты со мной общаешься, дружишь и учишь меня, даешь мне много информации. Да вообще, ты прекрасный человек, Влад. Я поздравляю тебя с твоим, по-моему, у тебя юбилей. Нет, не юбилей, прости. В следующем году будет. В общем, Влад, неважно, я тебя поздравляю, очень люблю, ты замечательный друг, хороший парень, будущий муж, надеюсь, еще лучше, чем друг, парень и все дела. Очень тебя люблю, Наташа закатывает глаза, поэтому все, буду пить шампанское за тебя, с днем рождения, друг! Это все, что я могу. Не получилось. Влад, как ты это делаешь? Мы не можем понять ни кисточками, ни чем угодно. И, наконец, я хочу поздравить тебя с днем рождения. Я желаю тебе быть самым-самым успешным человеком в жизни и самым любимым будущим мужем на свете. С днем рождения! Один. Собралась. Не умею! Владушка, милый мой, с днем рождения тебя. Продолжай делать то, что ты делаешь. Любить мою подругу, делать много детишек. Я хочу к вам на свадьбу. Желаю тебе здоровья, счастья, любви, семейного очага и еще много-много всего хорошего. Ты же знаешь, я люблю тебя. Влад, я, видишь, научился классно жонглировать ради тебя. Желаю тебе счастья, здоровья. И еще чего-нибудь прекрасного. Влад, я люблю тебя. Пусть все будет зашибись. Я приеду в Москву, обязательно. Oops.
желаю тебе огромного счастья, любви, здоровья, счастья в личной и семейной жизни. Я тебе, в общем, желаю, чтобы ты всегда был счастлив, здоров, богат, и все у тебя было хорошо. Дорогой Влад, я желаю тебе быть вот как вот этот шарик. Крепким, сильным и никогда ни при каких обстоятельствах не сдуваться. С днем рождения тебя! Мы тебя любим! Влад, с днем рождения, мой котик! Влад, поздравляю тебя с днем рождения! Желаю тебе всего самого хорошего, а главное, чтобы этот мир принадлежал тебе, ты его завоевал, и чтобы он лежал у твоих ног, этот прекрасный мир. С днем рождения тебя! Ура! И крепкого тебе здоровья! Ну а у меня есть повод выпить за тебя. Спасибо! Выпьем за любовь! Мама ничего не делает. Мою посуду чисто-чисто. Я даже не представляю, как это можно делать. Я, конечно, попробую. Влад, как ты это делаешь? Ну, научи меня, Ритрит Мадрид. С днем рождения, дорогой Влад. Я желаю тебе успехов в твоей деятельности артистической. Желаю тебе крепкого здоровья, настроения хорошего, бодрости духа и дальнейшего развития во всех аспектах жизни. Упали в любовь и ударились в танцы. Это Влад! Я тебя поздравляю! Я, конечно, вот совсем скоро буду жонглировать, как ты, поэтому не расслабляй руки. В общем, это все ничего по сравнению с тем, что у тебя праздник. Праздник жизни и Нового года. Я тебя поздравляю. Быть классным, быть таким же длинным, белобрысым и кудрявым, и веселым, и жонглеристым. Сочи, хоть и не такой сейчас теплый, он, видишь, в снегах. Но ничего страшного. Поэтому упали в любовь и ударились в танцы. Днем рождения тебя, дорогой Влад. Упали в любовь и ударились в танцы. Я поздравляю тебя с днем рождения из Майами. Видишь, тут тепло и здорово, видно, что у вас там зима. Ну, в общем, я знаю, что тема поздравления жонглирования, но я вообще совсем никак не сведуща в этом деле, и руки у меня не с тех концов растут, то, что у некоторых. Поэтому, знаешь ли, жонглирование — это от слова «крутить». Поэтому, смотри, вот будь счастлив и богат. И вообще, оставайся таким же позитивным, креативным, и всего вам самого-самого классного. Надеюсь, что жизнь твоя сложится из Елизаветы прекрасно. У меня позовите меня на свадьбу, пожалуйста. Молодой и интересный, с днем твоего рождения, счастья, любви, исполнения всех-всех желаний. Привет из Словакии, ура! С днем рождения! Ярко! Начали. Влад, я сочувствую тебе. Ты стал старее, мы все не молодеем. День рождения уже грустный праздник. Мы с Михаилом вытащили пупок, чтобы погрустить. В общем, ты держись, главное, Влад. Держись. Дорогой наш семьянин, ты мужик у нас один. Будь ты весел, как всегда. Не печалься никогда. Пусть работа будет в радость. Выброси жизни гадость. И пускай тебе сюрпризы преподносит часто Лиза. В это самое мгновение поздравляем с днем рождения! Пусть жизнь твоя будет сладкой малиной с любовью. Ирина, Марина, Алина. Ура!
Now when I was a little boy, at the age of five. Привет! С днем рождения, дорогой мой! С днем рождения! Всего тебе самого и наилучшего! Посмотри, в каком мы замечательном месте. Это настоящий бивень мамонта. Настоящий бивень. Тут всякие каски, это барная стойка, как я хотел за баром поработать. Ну, надеюсь, что будет так классно и у тебя все. А, молодой человек, вы что-нибудь будете заказывать? Да, я думаю заказать тост. Или тост. Поздравление. Тост или поздравление вам вот сюда. Да? Да. А, вот, да. Ну что, брат, поздравляю тебя. Как он уже сказал, вот бимень мамонта, вот сам мамонт. В общем, от всей души. Здравствуй, Влад. Привет, Влад, с днем рождения, мы тебе желаем счастья. Привет, братан, с днем рождения. Вау, Владик, с днем рождения. Happy birthday, Влад. Привет, Влад! С днем рождения! Мы желаем тебе больших ртов и крепких крыльев и хорошего полета по жизни! Владик, привет! Поздравляю тебя с днем рождения! Желаю тебе всего самого лучшего, самого обалденного и чтобы руки у тебя продолжали расти из нужного места и... чтобы у тебя была очень крепкая и дружная семья, в которой тебе максимально комфортно и хорошо. Али. Влад, и чтобы ты всегда ловил свои кегли и ловил моменты своей жизни. С днем рождения, Владюшка! Привет, Влад! Мой изящный циркач! Я знаю, ты смотришь мое поздравление. Я хочу, чтобы все в твоей жизни было хорошо, круто, изящно и спецэффектно. Потому что ты замечательный человек. Я хочу, чтобы в твоей жизни было все. А еще я приготовил для тебя маленький сюрприз, мой юный друг. Смотри, кто пришел тебя поздравить. А ну-ка, Валя, покажи-ка этому маленькому имениннику язык. Доброе рождение, чувак. Жги! Алло, Владислав Борисов, поздравляю тебя с днем рождения, желаю всего самого наилучшего, творческих успехов и надеюсь, когда-то увидимся на творческом пути. Это был Виктор Ки, поздравляю с днем рождения, пока. Happy birthday, my friend! Happy juggling! I wish you the best! All the love! All the juggle of the world! Дорогой Рахат Лукум моего сердца, я поздравляю тебя с днем рождения! И специально для тебя я подготовила стихотворение одной артистки. Но ты ее не знаешь. Соединились наши орбиты. Мы видим мир, которого нет. Что к тебе тянет, словно магнитом? Ни для кого уже не секрет. Полина! Я обязана!